Борис Хартонович, здравствуйте. Спасибо Добрый большое, день. что согласились на интервью. Начнем с самого интересного вопроса для жителей нашей республики. Это по поводу дорог. Каждый год выделяются достаточно весомые суммы на их ремонт. Если это не так, вы опровергните. Как сейчас обстоят дела? Уже на дворе июнь месяц. И, честно говоря, не совсем заметно, что работа в этом направлении ведется активно. Вот на 2016 год у нас выделялись до 2016 года по 100 миллионов максимум, да, по дорожному фонду. Но благодаря поручениям главы республики Вячеслава Зинхановича Битарова эта сумма сегодня составляет 515 миллионов на этот год. В прошлом году мы освоили 500 миллионов. И вы все видите, как горожане, как строятся дороги, как ремонтируются улицы и так далее, и так далее. Но хочу еще сакцентировать ваше внимание на то, что как качественно эти дороги ремонтируются, как строятся новые дороги. Это два слоя по технологии, и администрация каждый раз следит за ходом этих работ. Я лично сам инспектирую каждую улицу, приезжаю и смотрю, какого качества производятся дороги. Ну вот бывают такие случаи, когда говорят о том, что для каждой дороги дается определенный срок, что подрядчик должен следить за качеством своей работы и в дальнейшем, после того, как дороги укатываются. Но, как показывает практика, есть ряд улиц, где дорожники, подрядчики, субподрядчики, ответственные лица никак не следят за тем, что происходит с дорогой. Это незаконные разрытия, не знаю, КАМАЗы проезжают, провозят что-то, мусор на дорогах. Вот как за этим следить? Каждая дорога, каждая улица, она имеет свою нагрузку. Если большегрузная, если не предназначена дорога для эксплуатации под большегрузные автомобили, то, естественно, не должны эксплуатироваться, да, под этот вид транспорта. А так мы все дороги делаем по технологии. Подрядчики в последние 3 года мы контролируем, более того, с ними подписаны договора, где четко прописаны гарантии подрядчиков. Это составляет сегодня 7 лет. В течение 7 лет, если есть нарекания или дорога испортилась, стала не соответствовать требованиям, мы выставляем гарантийные обязательства перед подрядчиками, и они обязаны в короткий срок, в оговоренный срок в контракте эти дороги привести в порядок. Очень часто подрядчики, которые занимаются ремонтом дорог, передают свои подряды субподрядчикам. И большинство именно работ дорожных ведутся именно субподрядчиками. Вам не кажется, что как-то можно или нужно эту деятельность контролировать, потому что администрация, грубо говоря, теряет деньги на том, что подрядчик же тоже у него есть свои интересы, когда он передает этот участок субподрядчику, какие-то деньги просто остаются, грубо говоря, в кармане, и администрация на эти деньги могла бы сделать, может быть, больше дорог. Ну, по закону мы не можем запретить генеральному подрядчику иметь своих субподрядчиков. Это неправильно. Процедура, она предусматривает выход на конкурс. Во время конкурса определяется и цена, и объемы работ, выдается техническое задание, и выигравший конкурсант, вот эта цена уже определена. А кому он отдает субподряды, за какую цену, это уже его личное дело. Сейчас июнь. Когда-то расторговываетесь, скажем так. Когда проходят торги? Глава республики ставит задачу начинать после январских праздников. Уходит где-то 1,5 месяца. Но бывает так, что бюджет не сформирован до конца, лимиты не определены, и идет немного задержка. А так задача поставлена, чтобы до 1 апреля все контракты были проторгованы, и с 1 апреля подрядчик мог приступить к выполнению работ. Да, было все вовремя сделано, но где-то погодные условия не позволили нам начать массовое производство работ. Ну, сейчас все контракты, абсолютно все, и по дворам, по благоустройству дворов, и по ремонту наших улиц, все контракты проторгованы, везде идут работы. А вот есть такая сумма, чтобы можно было сказать, что все улицы города будут отремонтированы? Сколько нужно денег? Так ради любопытства не считали? По предварительным подсчетам лет 5 нужно примерно по 1 миллиарду рублей, чтобы мы дороги привели в соответствие. А нельзя ли перенимать опыт европейских стран, где дороги лет по 15-20 ремонтируют? То есть настолько хорошо и качественно делают? Сегодня качество выдерживается нормально.
по всем требованиям. У нас в городе не только автолюбители, есть и те, кто ходит пешком. И очень часто бывает, когда укладывают новое дорожное полотно, реально очень качественная дорога, но в то же время прям рядом негде пройтись пешком, приходится выступать, то есть на проезжую часть, потому что как-то получается, что подрядчики забывают, может быть, про тротуар. В договорах прописываются обязательства подрядчиков одновременно обустраивать тротуары. Подрядчику мы формируем техническое задание. Если мы сами указали, в том числе и ремонт тротуара, то он будет этот тротуар ремонтировать. Ну, пример приведу. В прошлом году вот мы Кутузова таким образом ремонтировали, сделали тротуары и саму дорогу. Качественно все сделали. Мы сейчас основной акцент, вот правильный вопрос вы задали, мы хотим сейчас побольше освоить тротуаров, потому что и зимой их чистить легче будет от снега, и пешеходам будет удобнее добираться до остановок и до своих домов. Кстати, если вот вы уже сами упомянули остановки, тоже с этим у нас большая беда наблюдается в городе, остановки общественного транспорта. Большинство из них до сих пор не обустроены, то есть мы не говорим даже просто о козырьках. Иной раз людям приходится стоять там, где на траве, где там лужа их может катить маршрутка проезжающая. Вот за этим какой контроль ведется и почему он недостаточно жесткий? Мы сейчас утвердили дислокацию, это 42 остановки, маленький остановочный терминал. Он включает в себя и коммерцию небольшую, там продажа прессы, телефонов, как, наверное, и парфюмерия какая-то будет продаваться на вес, и подключение телефонов, зарядные устройства и так далее. Зоной Wi-Fi. Вот такое техзадание мы выдали, и уже дислокация определена. Я думаю, до осени это все сделается, и вот 42 остановки мы получим. Очень часто по городу бывают такие проблемы с незаконными постройками. Да, то есть это есть и по проспекту Куста, и на Ордонской. И, как правило, бывает такое, что замораживается строительство, проходит какое-то время, и каким-то чудным образом здание начинает действовать. Да. Есть принципиальные вещи, где администрация категорически выступает против застройки самовольной, да, и в неположенных местах, не в тех зонах, не на тех улицах, да, допустим, но люди очень настойчивые, и часто бывает, что они получают судебное решение, которое администрация обязана исполнять. Мы все суды стараемся проходить. Ну, как, допустим, есть красная зона, да, за пределы которой нельзя по закону у нас, как, если я правильно все понимаю, возводить какие-то строения. Если за пределами этой красной зоны появляется строение, как суд может удовлетворить ходатайство этого человека? Бывают такие необъяснимые случаи. Да. Да. Ну, если уж мы говорим о недостройках, самая известная, к сожалению, в нашем городе недостройка за нашими спинами. Что с ней в итоге? Очень много было обсуждений. Только были общественные слушания, они прошли эти слушания. Потом на сессии городской думы этот вопрос поднимался и не раз. Вроде сейчас есть собственники этого здания, которые настроены завершить это строительство и облагородить территорию вокруг этого строения. Я думаю, по процедуре сейчас те ограничения, которые были выставлены по завершению строительства этого здания, они вроде сняты все, и я думаю, к осени люди могут приступить к завершению строительства. В итоге строительства. что это будет все-таки? Это офисно-развлекательный комплекс. Вот вы говорили да. по поводу подъездных путей. Жители, чьи дома находятся рядом с этой постройкой, они вот переживают, что будет какое-то перенасыщение транспорта. Как объясняют собственники, характер этого строения, он предполагает небольшое логистическое движение вокруг этого здания и подъезда к нему. Как у нас вообще с многоуровневыми парковками, о которых очень часто говорилось, их должно было несколько появиться уже в городе. То, что касается сегодня особенно старой части города Владикавказ, с парковками проблема огромная. Мы выставляем на конкурс 2 территории. Одну территорию уже мы сдали в аренду. Участок это
на Тамаева в районе центрального рынка, где предполагается строительство 4-уровневой парковки над землей и еще и под землей 2 уровня на 500 машиномест. И вторая зона предполагается это возле Центрального парка, недалеко от бывшего кинотеатра «Октябрь». Особых желающих заняться строительством парковок нет. Говорят, нерентабельно. А привлечь под это именно средства города нереально? Мы рассматривали такой вариант, но, к сожалению, сегодня, пока город не располагает такими средствами, чтобы мы могли на 100% иметь собственность по О каких суммах идет речь? парковочным объектам. О суммах каких? Ну, я навскидку не могу сказать, но квадратный метр примерно 30 тысяч рублей. Борис Иванович, вопрос, наверное, не к вам все-таки, но так как это территория города, я вот не могу не спросить все-таки, как вы считаете, будет вместо Октября этот долгожданный центр имени Валерии Гергиевой или все-таки не ждать? Все этапы пройдены, заключение экспертизы есть. Все процедуры, которые были необходимы для оформления и земельного участка, и проект, и экспертизы, все это пройдено. По информации сейчас ждут просто финансового обеспечения. А вот то, что говорили, что в сентябре должны были приступить уже к каким-то работам, уже июнь, все из-за того, что финансирование, да, задержалось? А что у нас с проспектом Мира? Первую часть сделали очень красиво. Что будет с ним дальше? Потому что сейчас центральная улица города, по факту, моментами не очень красиво из-за того, что там рельсы где-то, то есть бывает грязно во время дождя. Что у нас с нашей главной улицей? Вот на совещаниях главы республики с главой муниципальных образований постоянно ставится этот вопрос главой республики, чтобы мы проспект довели укладку полотна до конца, включая площадь Свободы. По предварительным расчетам смета составлена, это около 480 миллионов рублей. Мы сейчас в процессе поисков финансирования. Что у нас с меценатами? Потому что Меценаты... у нас пришел глава наш новый, у нас началась активная работа с меценатами. Город тоже работает с ними? Конечно, очень часто и очень много они помогают городу. Мы постоянно их награждаем и благодарностями, и почетными грамотами, и грамотами. Огромное им спасибо всем. Они принимают участие в жизни города. Это они помогали при реставрации и благоустройству фасадов на проспекте Мира. Вы помните, и в том числе принимают участие и в ремонте трамвайного состава нашего подвижного. Везде принимают участие. Многие дарят от себя лавочки там в парк, какие-то барельефы дарят городу. Принимают активное участие. Если мы говорим о фасадах зданий, очень часто собственники, ну или кто арендует эти помещения, свои вывески ставят не в соответствии с историческим обликом города. То есть очень часто можно бывает увидеть, что как-то захламлен немножко бывает центр и вот этими яркими аляписными вывесками. В этом направлении как-то работа будет вестись, потому что у нас есть исторический центр, но мы как-то его запускаем, что ли. Вот недавно создали новый комитет, который призван осуществлять контроль и политику в области градостроительства и архитектуры. Вот новый руководитель там, и комитет новый, Цалагов Александр. И он во взаимодействии с нашим главным архитектором сейчас как раз занимается этим вопросом. И мы хотим в единой стилистике, да, создать и рекламную продукцию, чтобы она была в единой стилистике, да, и не было вот такого разнобоя в соответствии с размерами одинаковыми, да, по цветовой гамме и так далее, и так далее. Сейчас работают архитекторы. Как долго это будет и как быстро нам ждать каких-то результатов от этого комитета? Я думаю, месяц-два будет какой-то результат, и мы аккуратно начнем работать с собственниками этих зданий, чтобы им объяснить, чтобы они поняли, что это необходимо делать. Мы все заинтересованы в этом, чтобы наш город выглядел стильно,
по-современному и не нарушая тех архитектурных форм, которые были изначально приданы тому или иному зданию. Одно из самых знаковых зданий не только проспекта Владикавказа, Дом офицеров. Сейчас там начались какие-то работы. В 3 года почти назад вы говорили, что там будет какой-то бизнес-центр, да, с подземной парковкой. Ничего не поменялось, все это будет так же? Нет, нет. 3 этажа, внизу под землей парковка, 3 этажа, чтобы это здание не выбивалось, да, и не закрывало другие здания архитектурно, ну, старые наши здания. И Русский театр, и Александровский отель, и рядом, где газета «Розина» располагается. Это все красивые старинные здания. И в соответствии с этим вообще не планируют фасад, стену фасада вписать в архитектуру здания. У нас есть на проспекте том же Дом быта, который после пожара собственник взялся реконструировать, обещал тоже, что это будет в соответствии со стилем проспекта, но в итоге появилась стеклянная коробка, которая просто стоит. Она же была стеклянная. Да, но не, собственник обещал как раз... Не обещал, нет, такого, я не помню такого разговора. Мы его просили застеклить, наоборот, здание, как оно было. Оно же современное здание было. Хотя в то время, это, наверное, 60-х годов, да, стиль не выдержали тоже, да, ну, архитектурный на проспекте, когда строили Дом быта. На данный момент в итоге Дома быта у нас нет. Я разговаривал с собственником, они пытаются найти нишу на рынке услуг, да, и что там сделать. Они не могут пока понять, как правильно вложить свои средства, чтобы это все было рентабельно. Я понимаю, что много проблем в городе. Ну вот за что душа больше всего болит? Именно для вас лично. Это больше объектов сделать или хороший объект для детей наших, да, для развлечения, детско-развлекательный большой комплекс какой-то сделать, чтобы детям было куда пойти. Такой комплекс, чтобы было и взрослым интересно приходить со своими младшими, да, и проводить время на этой территории, чтобы было очень интересно. А вот с водной станцией, одна часть водной более или менее как-то у нас работает, а другая? И водную привести уже в порядок, как по европейским стандартам. Это тоже хорошая зона для прогулок и проведения своих выходных. Мы будем заниматься. Мы же через голосование это все делаем. Люди сами определяют, какие зоны нам надо благоустраивать, да, в нашей прекрасной столице. Ну и вот на следующий год мы планируем дальше идти по набережной и благоустраивать набережную. В этом году Владикавказ получил 170 миллионов рублей. 100 решено было потратить на благоустройство дворов, это 52 двора. И 70 миллионов мы тратим на завершение нашего центрального парка. До 1 октября мы все эти работы закончим. И дворы, и центральный парк. Недалеко от этого парка, по набережной, рядом с администрацией, есть участок этой, собственно, набережной, который ремонтировал Электроцинк. Вот после всех событий, связанных с этим заводом, они будут добивать этот ремонт, скажем так, либо там уже вопрос повис в воздухе? Примерно 1/3 планируемых работ они завершили. И после всех этих событий я задавал вопросы, и Электроцинк отвечал, что мы не готовы пока продолжать дальше выполнять эти работы. То есть теперь этот вопрос повис в воздухе, а администрация своими силами может продолжать ремонт? Обязательно мы эту зону доведем до ума, да. Конечно. Самые приоритетные задачи у города по дорогам — это проспект Мира, номер 1, и проспект Коста. Вот сейчас, если вы проедете, да, то ниже Гукаева, пересечения Гукаева, проспект Коста, до Орхонского перекрестка бордюры меняются, все меняется, новое полотно будет асфальтное, да. Давно уже требует ремонта. И от Калинина до Мамсурова мы же сделали трамвайное полотно, заменили полностью, да, новое, и асфальт новый, все. Очень качественно мы сделали. И сейчас мы пойдем наверх. Мы в этом году хотим дойти до Барбашова, до улицы, заменить полотно. Это самое
разбитая часть нашей центральной улицы, проспекта Костла. И там у нас есть трамвайные пути. С этим тоже у нас бывает большая проблема. И укладывать асфальт, как говорят специалисты, вдоль рельс не совсем правильно, потому что очень быстро может асфальт в районах стыков прийти в негодность. До этого были у нас попытки, как я помню, другое какое-то покрытие делать, но, как у нас показывает история улицы Плиева. Вы видите, что с плиткой творится, потому что это не плотная масса, это бетонные плиты эти, да, и через них проходит вода. У нас цикличность высокая в республике, это замерзание и оттаивание, да, вот, ну, в циклы, да, зимой. И поэтому это все не выдержало, внизу шпалы изгнили. Естественно, произошла просадка рельсов, особенно на стыках двух рельсов, да, и поэтому дорога, железная наша дорога в таком состоянии. Я думаю, мы просчитывали это все, и все делается по технологии, и срок службы будет намного дольше, чем был до этого. В европейских городах первое, что бросается сразу в глаза, это то, что нет проводов, то есть они у них всегда под землей. Я понимаю, что существующие тяжело бывает переделать, это и опять те же деньги, и усилия. Огромные средства нужны. Да, но почему в новых районах, которые строятся, вот, допустим, тот же новый город, возможно, да, почему там не предусматриваются вот эти провода, чтобы их опять-таки прятали под землю? Я понимаю, как было, но, может двигаться к светлому будущему в этом направлении. Вопрос правильный. Сейчас мы в том числе и электроснабжение, и все доводим до застройщиков, чтобы они грамотно при проектировании это все учитывали. И серьезное внимание мы уделяем сегодня и по доступной среде обязательно, чтобы во время проектирования и во время получения экспертизы уже все это предусматривалось. Люди с ограниченными возможностями, чтобы имели комфортные условия и заехать в лифт, независимо на каком этаже живешь, чтобы он мог свободно перемещаться по зданию. Много ли вы потратили своих собственных денег на благоустройство города? Было ли такое? Так не считал, но тратил, да. А на что тратили, не секрет? Почему мы многим помогаем, и многодетным, и людям, которые оказались в тяжелой жизненной ситуации. И трамваи ремонтировали, и на проспекте здания приводили в порядок. Ничего, если мы потратим какие-то свои личные средства, ничего страшного не произойдет. Это же наш любимый город. Вы в должности уже несколько лет. Можете подвести, кратко самые свои главные достижения, как вы считаете, вот на должности руководителя администрации? Я над этим вопросом не думал, чем горжусь. Я просто стараюсь от души и добросовестно выполнять свою работу. Вы же помните, как и, допустим, санитарное состояние города какое было. Сегодня Владикавказ презентуется как один из самых чистых городов России. Мы официально попали в десятку самых чистых городов России. Это официальный рейтинг. Люди уже стали бережнее относиться к имуществу города. Дороги огромное количество дорог мы уже отремонтировали, да, улицы привели в порядок. Это, конечно, не моя личная заслуга. Это, во-первых, и глава республики увеличил дорожный фонд, и правительство старается помогать нам, и парламент принимает соответствующие законы. Недавно обратились и провели через свое собрание увеличение штрафов за несанкционированный сброс мусора. Парламент поддержал, и нам сейчас легче работать, люди стали аккуратнее, и город становится чище. То есть пока копейкой не накажешь, да, обязательно не штрафы, работает, да, обязательно. Надо жестко, да, ставить вопрос. Без наказания не бывает, люди не понимают, не все люди понимают. Часть людей все равно менее культурно, да, так скажем. И с ними тяжело вести диалог, и приходится вот такими штрафными санкциями приводить их в чувство. Борис Харитонович, мы недавно проводили опрос среди горожан Владикавказа. Знают ли они, в чем разница между вами
и Махарбеком Хадарцевым. Я смотрел, Разница да. по функционалу. И выясняется, что практически подавляющее Мне большинство... было приятно, что сказали чемпион по тяжелой атлетике. Мне это было приятно, да. Может, мы чего-то не знаем у вас, С да? Русланом Абдуловым перепутали. Да. И вот подавляющее большинство не видит этой разницы. Как вы вообще сами считаете, нужно ли городу вот две такие знаковые фигуры? Один человек не в состоянии вот со всем этим справиться? Сегодня в России существует 3 формы муниципального управления. Это прямые выборы мэра города. Это сегодня вот дифференцированная форма, да, это глава муниципального образования и глава администрации местного самоуправления. И 3-я форма – это совмещенная должность. В одном лице это глава муниципального образования, он же глава администрации местного самоуправления. Все собрания муниципальных образований, они сами определяют, какую форму им применять в управлении своего муниципального образования. То есть наше собрание может решить, что вот у нас будет один человек только, будет уникальный мэр такой. Все зависит от депутатов, конечно, да. Ну, уже же была такая, была Тоже же местное такая практика. самоуправление, да. Ну вот вопрос тут уже к вам. Вы как лично считаете? То есть небольшая нагрузка? Я был на съезде Союза российских городов. Он проходил в Совете Федерации. Как раз там обсуждался этот вопрос. Там вышел на трибуну бывший мэр Челябинска, который долгое время руководил городом Челябинск. И он одним из вопросов ставил такое, что надо обратиться к президенту Российской Федерации, чтобы применять единую форму, ну, допустим, прямые выборы главы муниципального образования. Вот эта тема обсуждалась, да, и обсуждается регулярно на всех форумах разного уровня. Ну, то есть эти должности можно совместить и решать вопросы. У нас такой одному пример человеку. есть в Алагирском районе. Там в одном лице глава муниципального образования, глава администрации. Вообще есть разница по ощущениям, может быть, вас выбрал народ или вас назначил какой-то отдельный человек? Нет, меня не назначали, меня избрало собрание, депутаты на эту должность. И я контракт подписал с главой муниципального образования. Всё. Ну Что, да, мы будем завершаем. заканчивать? Спасибо вам огромное за максимально открытый диалог. Я надеюсь, он не последний Спасибо. для нас. Да, всего хорошего. Спасибо.